Лето, начавшееся наконец в Москве вчера, уже сегодня снова поставлено на паузу. Жители Центральной России предупреждают о сильных порывах ветра и грозе. Погода испортилась сразу в нескольких регионах, и столица не исключение. На востоке Москвы уже есть случаи падения дерева. В некоторых областях вообще возможен град. Повышенный желтый уровень опасности объявлен и на сегодня, и на завтра. В четверг он будет действовать не только в Москве, но и в Тверской, Ярославской, Рязанской, Калужской, Тульской, Курской, Смоленской областях. И это не полный список. При этом воздух в столице все равно, как обещают, прогреется градусов до 24. В связи с плохими метеоусловиями Аэрофлот объявил об отмене 14 рейсов, запланированных на завтра. Как сообщает ТАСС, отменены вылеты в четверг из Шереметьево в Париж, Берлин, Прагу, Варшаву, Таллин, а также внутренние рейсы, в том числе в Краснодар, Ростов, Тюмень, Минводы и Архангельск.